Близнецы, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале. И для вас я снимаю ваш второй прогноз на август 2023 года. Посмотрим, какие события вас ждут, с какими энергиями вы будете завершать лето и входить в осень. Сегодня моими помощниками будут это викторианское романтическое таро, а также Ленорман Золотого века. Поэтому вы, пожалуйста, подумайте о тех событиях, которые, возможно, вы себе напланировали на август, а мы посмотрим, все ли будет идти у вас по плану. Поэтому настраивайтесь и начнем. Общая энергия месяца. Что вас ожидает в плане работы, финансов, здоровья, личной жизни и совет от карт. Так, арканы перед вами, приступим. Общая энергия месяца. У вас здесь ложится шестерка пентаклей. Карта благодетеля, карта помощи, карта содействия. Причем помогать как можете вы кому-то, заниматься вопросами благотворительности или просто оказывать какую-то психологическую, эмоциональную поддержку. Оказывать содействие своим друзьям, своим знакомым, либо тем людям, которые в этом нуждаются. Кому-то помогать в финансовом плане. Но также эта карта, поскольку это аркан энергообмена, может работать в обе стороны, потому что шестерка пентаклей и тройка мечей – это может быть неожиданная помощь вам, даже когда вы ее не ждете, и по любым сферам, будь то помощь, предложение, поддержка эмоционального плана. То есть, знаете, как элементарно посочувствовать, кому-то выплакаться в жилетку, потому что эти карты показывают и говорят о ситуации, что, знаете, как по делам вашим вам отмерено будет. Посмотрим, в какой же нише в большей степени это отыграется в ситуации. И если мы будем смотреть шестерка пентаклей и рыцарь мечей, во-первых, это может быть содействие, связано с возвратом средств. Ну, будь то, допустим, компенсация, возврат каких-то налогов через налоговую, или, допустим, если вам отменили какие-то выплаты, дотации, то есть заниматься этими нюансами. Опять же, для кого-то помощь, поддержка в связи с внезапной поездкой или переездом, или, допустим, вы даже могли поехать на отдых, да, у вас там что-то приключилось, и вам могут оказать помощь и содействие ваши друзья, ваши знакомые, абсолютно бескорыстно. Плюс это помощь и содействие, допустим, в ремонте автомобиля или в вопросах продажи, покупки, потому что, ну, карты предполагают. Причем это, знаете, как резко, неожиданно, потому что рыцарь мечей это всегда спонтанно, то есть вы даже можете не ждать какой-то ситуации, она раз случилась, и вам эту поддержку окажут. Или кто-то может вас попросить о таком содействии. Поэтому здесь, повторюсь, все. Даже вот открываю колоду, двойка мечей. Вот видите, то, что работает в двустороннем порядке. Как ты ко мне, так и я к тебе. Если смотреть с вами вопросы работы, что же здесь? По королю чаш. Работа в удовольствие, работа в радость. Здесь это в первую очередь эмоциональное вовлечение в то деяние, которым вы занимаетесь, вашу деятельность. Эта карта также показывает и говорит о ситуации взаимодействия с мужчиной водной стихии, рак, скорпион или рыбы. То есть будет он для вас наставником, помощником или человек, который в принципе что-то порекомендует, как найти работу или как продвинуться по карьерной лестнице, или как развивать вам вашу деятельность, если у вас свой собственный бизнес. Здесь это, видите, люди, которые вас окружают, они с вами на одной волне, и они также увлечены процессом. Опять же, это найти единомышленника, который вам поспособствует в ваших начинаниях или в вашем продвижении. Посмотрим эту ситуацию для тех, кто у нас сейчас не работает и работать не может. То есть, допустим, категория неработающие пенсионеры, домохозяйки, мамы в декрете или, может быть, студенты. Так вот, король чаш и король пентаклей говорят здесь о ситуации помощи и поддержки. В первую очередь даже финансового плана со стороны друзей, знакомых, ваших родственников. И видите, здесь люди могут помочь вам решить какие-то ваши финансовые вопросы или ситуации, потому что здесь идет, вот знаете, как, смотрите, король восседает здесь на лошади, и его помощник, его слуга, да, как бы тянет его пожитки на другой лошади. Так вот, это кто-то вам поможет, впряжется в вашу ситуацию, посодействует решить какие-то глобальные насущные проблемы, что само по себе уже замечательно. И если вы у нас соискатель, то король чаш и двойка пентаклей. Это ситуация аналитики, выбора. Я бы сказала, здесь даже идет ситуация не про работу, не про трудоустройство, а понять для себя и осознать,
В чем вы хотите себя раскрыть, в чем реализовать, что является исконно вашим, что вам будет приносить и радость, и удовольствие, и доход. Потому что, посмотрите, тут одновременно, да, у нас идет и вопрос дрессировки радости, и вот, знаете, так, созерцание, наблюдение, то есть делать какие-то выводы. Так и вы будете в поиске себя. Если смотреть в целом в плане работы и заработка, то вот эти карты говорят, что чтобы обрести какую-то стабильность, вам нужно будет воспользоваться помощью и содействием короля чаш, потому что по тузу жезла вам предложат, допустим, какую-то интересную работу или вакансию, и вы здесь будете взвешивать все за и против, потянете ли вы это, стоит ли вам идти на эту работу, ну и в принципе, что она вам может принести. Если вы у нас наемный сотрудник, что же здесь? Король чаш и семерка чаш. Но могу сказать так, это большие аппетиты, это большие желания, это большие планы. Здесь могут дать вам несколько, допустим, проектов, объектов, которые вы должны будете вести. Ну и в целом здесь могут вырисовываться перспективы с чьей-то подачи, реализовать свои планы и мечты. То есть получить перспективы или хотя бы увеличения вашего дохода, или перспективы карьерного роста. Если смотреть ситуацию для тех, кто у нас владеет собственным делом, король чаш и десятка чаш – это процветание, это расширение, это новые возможности. Кстати, для кого-то может быть привлечение членов семьи для того, чтобы курировали и расширяли ваше дело. Опять же, празднование памятных дат, особенно если у вас годовщина открытия вашей фирмы, вашего предприятия. Это какие-то будут бонусы, скидки для вашей клиентской базы, для ваших партнеров и, знаете, такое вот радостное взаимодействие с ними. Поэтому здесь месяц в этом плане продуктивен. Если смотреть финансовую сторону вопроса, туз чаш, полнота жизни, радость. Смотрите, здесь жизнь полная чаша. Поэтому сюрпризы, подарки, неожиданная помощь, поддержка. То есть деньги будут приходить, ну, как бы без особых усилий. Даже когда вы отчаялись, там ничего не ждете, но здесь идет финансовая помощь и поддержка. И помимо всего прочего, по тузу чаш у некоторых из вас будет новый источник дохода. Еще эта карта говорит вам о том, что вы будете тратить деньги на удовольствие, на то, что вам нравится, то, что вас воодушевляет. Потому что этот аркан показывает, что, вот видите, единение. То есть тратить с пользой, с любовью, с удовольствием, наполняться от этого. Вопросы здоровья. Аркан жрица показывает на ситуацию, когда будут идти какие-то первые звоночки. Потому что по жрице это всегда скрытое течение заболеваний. Или, знаете, как неясность в плане самочувствия. Допустим, видите, посыпались волосы, да, там, или там проблемы с кожей. То есть попытки выявить, в чем причина. Жрица это будет акцент заниматься вопросами диагностики. То есть искать, где же собака порылась, в чем проблема. И могу сказать так, по тройке чаш, анализы, которые вы сдадите, будут указывать и говорить о том, что для вас, для некоторых, это будут вопросы диеты и прием дополнительных пищевых добавок по рекомендации врача. То есть то, что будет корректировать уровень ваших макро- и микроэлементов, витаминов, потому что эта карта – это все, что связано с вопросами вашего питания. Вопросы личной жизни. Здесь мы видим, у вас ложится туз мечей. По тузу мечей это внесение ясности. Это ситуация, когда необходимо расставить точки над «и». То есть прояснить какую-то ситуацию, что-то для себя решить. Так как вы все у нас в разных категориях, кто-то свободен, кто-то нет, будем смотреть ситуацию для каждого из вас. Для тех, кто у нас свободен, что же здесь? Туз мечей, паж мечей – это вопросы самокопания, это аналитиков. Это как, допустим, самостоятельно копаться в себе, искать, в чем причина, что нужно поменять, как нужно измениться, чтобы налаживать нормальные контакты с людьми, выстраивать гармоничные отношения. Кто-то будет обращаться к психологу, кто-то будет изучать соответствующую литературу, но это вопросы, знаете, как докопаться до сути, до истины. Что же с вами не так, почему вам попадается все не так и не те. То есть анализировать. Если смотреть ситуацию для тех, кто в любовных треугольниках, то туз мечей, восьмерка чаш – это отсечь, это разрубить, это выход из отношений. Потому что, как мы видим, здесь вы устали страдать или находиться на задворках жизни для вашего партнера или партнерши. Поэтому отсекать от себя все то, что болезненно. Ну а для тех, кто у нас в стабильных союзах, это прояснение конфликтных ситуаций,
Это расставить точки над «и», у кого, допустим, какие обязательства, кто какую нишу тянет, то есть кто чем должен заниматься, и это укрепление союза. То есть здесь у вас благоприятные арканы. Советы и рекомендации на месяц. У вас ложится рыцарь чаш. Это больше общение, больше эмоций, путешествий, радости, наслаждения. То есть напитывать себя эмоционально. Вот ваша главная задача и посыл на этот период. Опять же, рыцарь чаш – это проявлять свою доброту, открытость, радушность. И если кто-то требует у вас помощи, содействия, поддержки, старайтесь не отказывать, если у вас для этого есть время и ресурсы. Опять же, рыцарь чаш – это быть дипломатичным, это не ввязываться в споры, конфликты, это стараться обходить острые углы, это налаживать отношения с людьми при помощи дипломатии, то есть устранять все конфликтные ситуации и располагать к себе людей. Вот чем вы должны будете заняться в течение этого периода. Но мы с вами посмотрим неожиданность месяца. Что у вас здесь? Коса, всадник, звезды. Вот как у вас здесь падала неожиданная поездка, так она здесь есть. Коса, корабль, звезды. Это неожиданное, знаете, как изменение планов, неожиданное приглашение, неожиданная поездка, путешествие. Это как неожиданное исполнение мечты. Причем в первую очередь здесь информация будет актуальна у нас для девушек, для женщин. Для мужчин это для вас... знаете, как внезапная помощь и содействие в дороге или в путешествии. То есть от подруги, от знакомой, может быть, даже от совершенно там незнакомой женщины, но человек, который вам в чем-то поможет, поспособствует, подскажет, направит. То есть решит какую-то вашу задачу, вашу проблему. Да, вот четко, видите, в поездке, в путешествии. Куда вы там собрались, не знаю. Но опять же, допустим, если это поломка авто, ну не дай бог, то вам здесь посоветуют, помогут и в плане вызвать эвакуатор, и посоветуют хорошее СТО, или в принципе помогут доехать, добраться, а вашу машину потом эвакуатором заберут. Потому что эти карты это когда неожиданно вам оказали содействие и помощь в пути. Поэтому вот так, мои хорошие. Вы, пожалуйста, по прошествии периода напишите, дайте знать, как для вас отыграется данный период, какие события у вас произойдут. Буду вам признательна за ваш энергообмен, за обратную связь. Благодарю каждого из вас за ваши лайки, комментарии. Подписывайтесь на канал, если вы этого еще не сделали. Обязательно будете в курсе всех последних видео. Я же вас благодарю за просмотр. И, как всегда, до новых встреч. Еще обязательно услышимся.